Мою голову до скрипа, а на следующий день она все равно жирная. А зачем ты моешь голову до скрипа? Ну, чтобы хорошо очистить кожу головы. Когда ты моешь голову до скрипа, то ты очень сильно пересушиваешь кожу головы. Появляется ощущение стянутости кожи головы. После появляется зуд, перхоть. Коже головы нужно правильное очищение. Как понять, какой шампунь подходит под твой тип кожи головы, я рассказала у себя в методологии. Ее ты можешь забрать в актуальных.